Если в лес пришел гулять, свежим воздухом дышать, бегай, прыгай и играй, только черт не забывай, что в лесу нельзя шуметь, даже очень громко петь. Испугаются зверушки, убегут с лесной опушки. Ветки дуба не ломай, никогда не забывай. Мусор с травки убирать, зря цветы не надо рвать. Из догадки не стрелять, ты порошок не убивать. Бабочки пускай летают, но кому они мешают? Здесь не нужно всех ловить, топать, хлопать, палкой бить. Ты в лесу всего лишь гость, здесь хозяин дуб и лось. Их покой побереги, ведь они нам не враги. Помоги лесным зверушкам, приготовь для них кормушки, и тогда любой зверек, будь то ласка или хорек, еж лесной, речная рыба, скажут: ты мой друг, спасибо.